И сегодня на моем канале йога челлендж с Настей. Я думаю, вы очень по ней соскучились. Я тоже по ней очень соскучилась. И у нас сегодня будет где-то 10 поз для йоги, и мы постараемся вас рассмешить и попытаемся не упасть, потому что тут вот колючие кусты. Если у них упадешь, то будет попа. Погнали! Если что, я извиняюсь за посторонние звуки, тут Ардуся наша очень игривая. Ей очень нравится звуки издавать. Ну давай начнем первую позу. Ее вы уже, кстати, видели на экране. Давай, смотрите. О, Господи. Какая же будет первая поза? Вот. А, не, ну я сто процентов внизу. Да, давай. О, Господи. Так мне вот... А ну покажи, покажи. Да ну вот. Блин. А, все. Я... Офигеть мне ну, сложно. блин, я боюсь упасть. следующая наша, поза, которую вы уже видели на экране. А, давай Сейчас на нее посмотрим. Вот она. А, а, подожди, ну я сто процентов вот эта девушка. Да потом, да? Ну да. Надо разворачиваться еще вдох дружки. Ну, о господи, давай пробовать. А, а. Так, подожди, значит, я должна быть. А, ближе, что вот вот Места ну, нету. Офигенно, нет. мы ее обучили. Слышишь, надо вот так поворачивать. А вот Видишь, как я делаю? Прям выворачивайся наизнанку. Ты думаешь, неудобно из-за тебя? Наверное. все. Все, мы сделали позу. О, Господи. О, Напишите о, в комментариях, о, это было правильно или нет. Мы не читали. И на очереди у нас третья поза, которую вы по аналогии уже видели на экране. Сейчас мы на нее посмотрим. Я сто процентов как мужчина. <реш> <реш> Ты легче, чем я. Давай. давай. Мама, мне страшно. Я не знаю, держу я ее <реш> или нет. Давай, давай. <реш> давай. Давай. <реш> давай, дубль два, на всякий пожарный. О, вот сейчас точно получилось. <реш> давай на пол. Стремно <реш> было. Пятая поза уже нас ждет. Давай. Стремно, да? Что мы ее сделаем? Стремно. О, Господи, Он, ты да, давай, так... А, ну, я давай в шоке. Давай, сюда. А, ну ладно, давай. Будет удобнее. Ладно, смотри. О, давай, Нет, давай, давай. <связь> давай лучше сначала руки попробуем. Тихо. Подожди. На три. Раз, Раз, два, три. три. Как не ожидали? Давай, ножки. Тихо. Раз, два, три. А Блин, подожди. раз, два. Ну, елали! А, а у нас шестая поза, давай мы на нее посмотрим. Да мне тестрину что будет дальше. What the fuck? Крилл. Что это такое? Она такая сложная, давай делай. Но вы же ее видели да, на экране. Вам это хорошо. О, Господи! Так, садимся коленками. Это давай. как сложно. У ты меня выше. Давай, Присядь, обратно. Я чуть, -чуть. Да, выше. Вот, да. Какая сложная, да? Вообще. А у нас седьмая поза. Давай на нее посмотрим. О май гад! Нам хватит гибкости! Просто она легче, чем я. Я могу упасть на нее. И будет могила. Ворот, ты упадешь и за собой меня потащишь. Блин. Ну ладно, давай пробовать. Господи, как это. Они там ногами. Ого! Ногами, там как-то руками хватается. Вот так что ли? Падай! Давай вместе надо попробуем Давай ноги вместе. Ноги вместе. в честь 10 подписчиков. Давай. Реально. Ты первая, я вторая. <гас> я, мама, давай чуть-чуть подвешивай, а то сейчас в колючки упадет. Давай, сначала ты, потом я. Да, давай, давай, я упала. <гас> Короче, как получилось. Как? Телефон с восьмой позой нас уже ожидает. Давайте посмотрим, какая она. Вы это видите на экране. О май гад. Не-не-не, я, я однозначно женщина. Так, ну давай пробовать. Хотя, стой, тебя ж не будет видно на фоне. Давай, Это ж я такая яркая модель. Давай. Так, нам же еще руками, да, снизу? Да, надо снизить. О май гад. Давай, типа вот так. Ой, ножки. Давай. На, вот, а вот. Да, надо ноги прям именно поставить. На, ты чего? Поставлю. Ребят, дело такое, что я нечаянно сбилась со счета и должна была быть только что седьмая поза, а вот сейчас восьмая, потому что у нас осталось еще три позы и как-то... Две. Три, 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 три. Три позы у нас осталось, и давайте мы приступим к, к позе, которую вы уже видели, и она восьмая. Сейчас я точно не ошибусь. Давай, смотри. Так, посмотрим. О май гад, ты сто пудов белая. Черная Дополятно. я. Давай. Господи, ну нам, походу, придется схитрить, потому что руки у него просто не держат, а она как бы... Как, как бы ей стрёмно. Не, меньше, чем мне. Давай, как-то вот так. Давай, вот так. Нет, ты не смогу. Настя, выпрямляйся. Выпрямляйся, типа ты лежишь на мне. Давай. вот тут тебя лучше. Мы даже поднять не сможем. И нам за это, это... это галы. И уже ждет нас девятая поза. Давайте на нее посмотрим скорее. Ну, вы ее видели. Я жирная тетка. А я худощавая, да? Да, давай. Подожди, ну. Да, ты... Нет, давай поменяемся листами. Тебя опять таки будет... Не, не на мой... Настя, подожди. Сначала мне надо стать, а потом ты на мою пятую <пях> <пях точку. Снимать, будет... Да, давай. <пях> я тебе говорю, надо меняться. Ты свою мягкую точку, точнее, на мою мягкую точку должна поставить ноль. на мягкую точку? Да. Ладно, давай. я я достану на нее. Давай, где-то там встать. Есть, смотри. Да, где-то там чуть пониже. О, Валя, готова. Давай, Что, у нас приг... что для нас приготовила судьба на десятой позе? позе. Вот. Такая лёгенькая, да? Ну да, конечно. Да Я вообще с гимнастикой не дружу. Ну подумай <laughs> сделать вот сюда. Как... <laughs> Давай, типа как вот так. <laughs> <-у> <-stag> <laughs> как две коллеги, блин. На этом наша йога-челлендж закончилась. Спасибо вам за просмотр. Мы надеемся, вам понравилось это видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Еще раз всем спасибо за просмотр. И всем пока-пока-пока-пока.